Здравствуйте, уважаемые коллеги. Тема нашей сегодняшней презентации – состояние, сопровождающее затрудненным дыханием и кашлем. Лекцию будет читать заведующий кафедрой педиатрии факультета постдипломного образования Шарипов Рустам Хаитович. Для того, чтобы уточнить, в какой части дыхательных путей имеется процесс, нам обязательно надо будет обращать внимание на анамнез. То есть анамнез нам даст очень много информации. На что мы должны обращать внимание? Во-первых, в связи с тем, что основной жалобом является кашель, наша задача состоит в том, чтобы выяснить продолжительность кашля. Кроме того, и характер. Например, если судорожный вдох, или характеризуется рвотой, а еще тем более, если протекает в виде центрального сианоза. Вот в частности, на основании только центрального сианоза можно думать о том, что у ребенка имеется очень тяжелая пневмония. Но это как раз поможет нам, врачам, поставить диагноз до проведения даже рентгенологического исследования. Следующий важный момент – это имеется ли контакт с членами семьи больным туберкулезом или страдающим хроническим кашлем. Кроме того, надо будет обязательно обращать внимание на наличие в анамнезе внезапной механической обструкции. Тем более вы знаете о том, что довольно-таки часто отмечается, и родители жалуются на том, что ребенок подавился. Вот это как раз дает нам направление на том, чтобы исключить именно попадание инородного тела в дыхательные пути. Кроме того, надо будет исключить ВИЧ-инфицированность, как у ребенка, так и у родителей. Кроме того, наша задача состоит в том, чтобы правильно ли ребенок и своевременно ли получил прививки. Немаловажное значение имеет в том, чтобы выяснить, имеется ли бронхиальная астма в семейном анамнезе. Кроме того, следующим нашим шагом является физикальное обследование. То есть мы можем начинать с общего осмотра, то есть обращаем внимание, нету ли центрального сианоза, как мы уже выше указали. Центральный сианоз может быть одним из признаков очень тяжелой пневмонии. Может быть кряхтящее дыхание, раздувание крыльев носа, стридор. Притом надо будет обращать внимание, что если имеется кряхтящее дыхание или раздувание крыльев носа, это тоже один из признаков тяжелой пневмонии. Кроме того, кивательные движения, например, движение головы, синхронное со вдохом, указывающее на тяжелую дыхательную недостаточность. Кроме того, может быть повышение давления в яромной вене и выраженная бледность ладони, которая свидетельствует о том, что у данного ребенка имеются еще и другие соматические заболевания, в частности, тяжелая анемия. Раз тяжелая анемия имеется, тогда именно эти дети могут заболеть пневмонией, притом именно эти дети обычно имеют еще и другие сопутствующие заболевания, в частности, рак, и пневмония может протекать очень тяжело. Следующий важный момент – это уже статус локалис, то есть мы будем обращать внимание на состояние грудной клетки. То есть нам надо будет обязательно посчитать число дыхательных движений за 1 минуту, особенно в том случае, когда ребенок спокоен, потому что при беспокойстве, как вы знаете, частота дыхания даже у здорового ребенка будет меняться. Но надо будет нам обращать внимание на частоту в зависимости от возраста. В частности, если у ребенка в возрасте 2 месяцев частота дыхания 60 и более, в возрасте от 2 месяцев до 12 50 дыхательных движений, или если в возрасте старше 1 года до 5 лет, если будет 40 дыхательных движений. Это может указывать на наличие пневмонии. Кроме того, обращаем внимание на втяжение нижней части грудной клетки во время дыхания, а это является одним из признаков тяжелой пневмонии. Кроме того, имеется ли смещение верхушечного толчка. При аускультации легких обращаем внимание на наличие хрипов или бронхиального дыхания, а при аускультации ритм галопа сердца можно будет услышать. При перкуссии признаки выпада в плевральной полости, тупой перкуторный звук или примоторакс, то есть тогда коробочный или тимпанический звук. Вот именно мы говорим о том, что на основании вот этих параметров мы можем думать о том, что имеется ли изменение еще и со стороны сердечно-сосудистой системы. Кроме того, нам надо будет обращать внимание, классифицировать пневмонию в зависимости от тяжести состояния по 10-й международной классификации болезней. Обычно мы делим на очень тяжелую пневмонию, на тяжелую пневмонию, на пневмонию не тяжелую. И следующий момент – это когда
пневмонии нет, а имеется кашель или простуда. Давайте теперь будем останавливаться на каждой из них по отдельности. В частности, когда мы можем поставить диагноз очень тяжелая пневмония? Нам надо будет обращать внимание на анамнез и на жалобы родителей, когда они говорят о том, что имеется кашель или затрудненное дыхание, плюс, по крайней мере, один из следующих симптомов. То есть центральный цианоз. Следующее. Неспособность сосать грудь или пить или стригание всей пищи. Следующее – это судороги, заторможенность или отсутствие сознания. И, наконец, тяжелая дыхательная недостаточность. То есть, если имеется один из вышеперечисленных признаков, тогда мы можем подумать об очень тяжелой пневмонии. Конечно, у таких детей бывает учащенное дыхание, раздувание крыльев носа, кряхтящее дыхание, ослабленное дыхание, может быть, влажные хрипы. Но самое важное вот это вот вышеуказанные 4 признака, которые являются угрожаемыми для жизни. Какова будет наша тактика в таком случае? Ну, обязательно эти дети госпитализируются, в первую очередь, обычно в отделении реанимации. Как мы должны лечить? Обязательно в таких случаях проводим антибактериальную терапию. По 225 приказу, по стандарту оказания стационарной помощи детям, мы назначаем таким детям ампицилин из расчета 50 мг на килограмм массы тела внутримесячно через каждые 6 часов. И гентамицин из расчета 7,5 мг на килограмм внутримесячно 1 раз в день в течение 5 дней. По мере того, как состояние ребенка будет улучшаться, мы можем уже переходить на оральный прием амоксилина. Лучше, конечно, защищенного. Из расчета или 15 мг на килограмм через каждые 8 часов, или из расчета 25 мг на килограмм 2 раза в день в течение 5 дней параллельно с гентамицином. Другой вариант, когда нет возможности или уже ребенок получил вышеуказанные медикаменты, тогда будем использовать цефтриаксон из расчета 80 мг на килограмм внутримесячно или внутривенно 1 раз в день. Если состояние ребенка не улучшается в течение 48 часов, тогда надо будет переходить на лечение гентамицином в вышеуказанной дозе и клоксацилин. Клоксацилин точно так же назначать из расчета 50 мг на килограмм внутримесячно или внутривенно через каждые 6 часов, как при стафилококковой пневмонии. Когда состояние ребенка улучшается, надо будет уже переходить клоксацилин на оральный прием, то есть 4 раза в день до завершения 3-недельного курса лечения. Эти дети, в связи с тем, что очень тяжело отмечается именно кислородная недостаточность, поэтому обязательно назначаем кислородотерапию. Если есть возможность проведения пульсоксиметрии, нам надо будет обязательно определить уровень кислорода в крови. Кроме того, используем обязательно назальную вилку или назоглоточный катетер. Кроме того, для младенцев раннего возраста лучше всего использовать назальные вилки. Применение лицевых или головных масок не рекомендуется. Подача кислорода должна быть доступна постоянно. Потому что если будет использовать, например, кислородную палатку или, например, маску, тогда ребенок не может получить именно ту необходимую концентрацию кислорода, которая ему необходима. Продолжаем обязательно давать кислород до тех пор, пока не исчезнут признаки гипоксии, такие как выраженное втяжение нижней части грудной клетки или частота дыхания снижается до 70 минут и менее. Каковы могут быть осложнения? Если состояние ребенка не улучшается в течение 2 суток, или если оно ухудшается, надо будет обследовать на предмет осложнений другой патологии. Если невозможно проверить, если возможно, обязательно надо будет проводить рентгенологическое исследование грудной клетки. Как мы знаем, для того, чтобы поставить диагноз пневмонию, обязательно она должна быть подтверждена рентгенологически. Как осложнение может быть стафилококковая пневмония. Конечно, нам надо будет знать, когда возникает подозрение. Во-первых, стремительное ухудшение состояния ребенка, несмотря на указанное лечение. Кроме того, наличие рентгенологически подтвержденных пневмотоцелей или пневмоторакса, или же многочисленные грамположительные копки
мокроте или выраженного роста золотистого стафилококка, посев мокроты или жидкости, полученной при пункции плевральной полости. Дополнительный признак, когда имеются множественные гнойничковые изменения на коже. В таких случаях большой риск того, что у ребенка имеется не только стафилококковая пневмония, а раз множественные очаги, скорее всего, у этого ребенка имеется генерализация инфекционного процесса. Как лечим? Назначаем клоксацилин из расчета 50 мг на килограмм внутримышечно или внутривенно через каждые 6 часов. Но обязательно и гентамицин в дозе 7,5 мг на килограмм внутримышечно или внутривенно 1 раз в день. Когда состояние ребенка будет улучшаться, тогда уже надо будет переходить на клоксацилин 4 раза в сутки до завершения 3-недельного курса. Обратите внимание на то, что вместе с клоксацилином можно применять другие противостафилококковые антибиотики. Например, оксацилин, флюклоксацилин, диклоксацилин. Может быть осложнение, как эмфиема плевры. Следует подозревать при затяжной лихорадке и физикальных и рентгенологических признаках наличия гноя. Возможно, может быть, еще и будет туберкулез. Тогда, несмотря на указанное лечение, отмечается, долго сохраняется температура тела. Если невозможно объяснить повышение температуры другой причиной, следует поставить предварительный диагноз туберкулеза и начинать курс противотуберкулезной терапии в сочетании с национальными рекомендациями и с последующей оценкой эффекта лечения. Конечно, оптимальный вариант, когда это лечение будет проводиться при непосредственном участии врача-специалиста, фтизиатра. Особенно, как мы уже сказали, к этому времени, если будет готов рентгенологический снимок, это намного поможет правильной диагностике. Когда мы можем поставить тяжелую пневмонию, опять-таки кашель или затрудненное дыхание, плюс, по крайней мере, один из следующих признаков. То есть, втяжение нижней части грудной клетки, раздувание крыльев носа, кряхтящее дыхание, особенно у младенцев раннего возраста. Самое главное, еще раз мы подтверждаем о том, что надо будет убедиться в том, что нет признаки очень тяжелой пневмонии, как мы выше уже говорили. То есть не будет у ребенка центрального цианоза, неспособность сосать грудь или пить, срыгивание всех признаков принятой пищи, судороги, заторможенность или отсутствие сознания и тяжелое дыхательное недостаточность. Потому что, как мы уже выше говорили, эти признаки являются угрожаемыми жизни, и они являются признаками очень тяжелой пневмонии, о которой мы уже выше говорили. На что мы еще обязательно должны обращать внимание? На учащение дыхания. Мы говорили о том, что если у ребенка до 2 месяцев частота дыхания 60 и более в минуту, от 2 месяцев до 11 50 и более, от 1 до 5 более 40. Конечно, когда будем проводить аускультацию, вы можете услышать ослабленное дыхание, бронхиальное дыхание, влажные хрипы, ослабление голосового резонанса над плевральной полостью, или же усиление. Кроме того, может быть шум, трение плевры. Но все эти указанные признаки не могут быть основными. Они могут встречаться, конечно, но вышеуказанные 3 признака, они являются главенствующими для того, чтобы, во-первых, отдифференцировать, что у этого ребенка не тяжелая пневмония, не очень тяжелая пневмония, а тяжелая пневмония. Потому что тактика лечения соответствующим образом меняется. Эти дети тоже обязательно должны быть госпитализированы. Даем бензопенсилин из расчета 50 тысяч единиц на килограмм внутримесячно через каждые 6 часов. Хотя бы 3 дня. Когда ребенку станет лучше, надо будет переходить на амоксилин оральный из расчета 25 мг на килограмм 2 раза в день. Общая продолжительность 5 дней. Если ребенку не становится лучше в течение 48 часов, или его состояние ухудшается, подозреваем, возможно, это осложнение. Вот в таких случаях мы будем лечить как очень тяжелую пневмонию,
И следует действовать подозрение на ВИЧ-инфекцию. Если, очевидно, осложнений нет, надо будет переходить к сефтриаксону из расчета 8 мг на килограмм внутримышечно или внутривенно один раз в день. До тех пор, пока самочувствие ребенка не улучшится. Затем переходим на амоксилин из расчета 25 мг на килограмм 2 раза в день. И надо будет потом переходить обязательно на оральный прием. Кроме того, надо будет проводить кислородотерапию, во всяком случае до того, как частота дыхания снизится менее 70 в минуту. Но оптимальный вариант, конечно, в таких случаях проводить пульсоксиметрию. Кроме того, наблюдение. Медсестра должна проверить состояние ребенка, по крайней мере, через каждые 3 часа, а врач не реже, чем 2 раза в день. Надо будет частоту дыхания мерить, и обязательно при отсутствии осложнений в течение 2 дней должны появляться признаки улучшения. Осложнения каковы могут быть? Особенно, если ВИЧ-положительные дети или с подозрением на ВИЧ. В таких случаях мы даем гентамицин и ампицилин в течение 10 дней, как при очень тяжелой пневмонии. Кроме того, если состояние ребенка не улучшится в течение 48 часов, тогда цефтриаксон в вышеуказанной дозе. Если его нет, надо будет гентамицин плюс клоксацилин, как при очень тяжелой пневмонии. ВИЧ-положительные дети или подозрение на ВИЧ-инфекцию, особенно ребенку в возрасте от 2 до 11 месяцев, также надо будет давать высокую дозу катримоксазола из расчета 8 мг на килограмм триметоprина и 40 мг на килограмм сульфаметоксазола, но через каждые 8 часов. Ребенку в возрасте от 1 до 5 лет надо будет лечить по такой же схеме, только в том случае, если есть клинические признаки пневмоцистной пневмонии, то есть симптомы интерстициальной пневмонии по результатам рентгенологического исследования грудной клетки. Если вышеуказанных признаков нет у данного ребенка, тогда нам надо будет обследовать в плане того, что, может быть, пневмония у него есть не тяжелая. На основании чего мы будем обращать внимание? Во-первых, надо будет обязательно сочетать частоту дыхания у ребенка, который кашляет из затрудненного дыхания. В возрасте от 2 до 11 месяцев 50 в минуту и более, а в возрасте от 1 до 5 лет 40 раз в минуту. Обязательно надо будет убедиться в том, что у ребенка нет ни одного из симптомов тяжелой и очень тяжелой пневмонии. Кроме того, могут выявиться другие признаки пневмонии при аускультации, влажные хрипы, ослабленное или бронхиальное дыхание. Как мы лечим? Обычно таких детей мы лечим. Лечим амбулаторно. При отсутствии ВИЧ-инфекции катримоксазолом можно будет лечить. Но уже не та высокая доза, как выше указано, а в меньшей дозе. Кроме того, можно будет назначать амоксилин в вышеуказанной дозе, то есть 25 мг на килограмм 2 раза в день, в течение 3 дней. ВИЧ-инфицированным детям рекомендуется проводить лечение в течение 5 дней. Если имеются осложнения, ВИЧ-инфицированные дети или с подозрением на ВИЧ, этим детям проводится профилактика пневмоцистной пневмонии. Или живут, если в регионе, где обычно проводится лечение пневмонии по возможности амоксициллином, а не катримоксазолом. Последующее наблюдение, это рекомендуется кормить матери ребенка лучше грудью. Если дыхание улучшилось, отдышка уменьшилась, температура снизилась, и ребенок начал лучше есть, надо будет завершить 3-дневный курс антибиотикотерапии. Если ситуация с частотой дыхания, температурой тела и кормлением не улучшается, надо будет переходить на антибиотики 2-го ряда. Если вышеуказанных признаков нет, а у ребенка только кашель или простуда, тогда это самая распространенная и самокупирующая вирусная инфекция, при которых требуется только поддерживающий уход. Никоим образом этим детям антибактериальная терапия не проводится. В большинстве случаев болезнь проходит самостоятельно. В большинстве случаев, если кашель продолжается более 30 дней, и это может быть вызвано туберкулезом, астмой, коклюшем, или может быть обусловлен ВИЧ-инфекцией. В таких случаях, конечно, нужно будет проводить более углубленное исследование. На основании чего мы можем поставить диагноз? Во-первых, типичные признаки. Это может быть кашель, насморк, дыхание через рот и лихорадка.
самое главное, надо будет обращать внимание на то, что те признаки, на основании которых мы ставили ребенку очень тяжелую пневмонию и пневмонию, если не будет у данного ребенка. Кроме антибактериальной терапии, конечно, как мы уже выше сказали, обязательно детям дается кислородотерапия проводится. И мы сказали о том, что в связи с тем, что упорный кашель и затрудненное дыхание обусловлено за счет вязкой мокроты, в таких случаях, конечно, можно будет давать отхаркивающие средства, которые имеют как секреторное и секреторолитическое действие. Этих препаратов очень и очень много. Кроме того, как мы знаем, в таких случаях обязательно максимально постараться для того, чтобы улучшить мукоцилиарный клиренс. Вот, потому что нарушение работы ресничек еще больше ухудшает состояние детей. Вот здесь мы говорим о том, что вот именно под действием, особенно как пускового механизма вируса, в последующем может присоединиться бактериальная флора, она нарушает мукоцилиарный транспорт. И секрет, который будет в дыхательных путях, он бывает очень густым, ребенок усиленно кашляет, но выведение этой мокроты невозможно. Поэтому в таких случаях обязательно надо будет назначать еще и муколитики. Благодарю вас за внимание. Всего доброго.